Напередодні у Москві відбувся марш миру. Кілька тисяч росіян вийшли, щоб довести. Вони не піддалися під цілодобову антиукраїнську пропаганду. Це не щоб ми перестали друг друга вбивати. Це значить, щоб Україна дала можливість дійсно розвивати так, що вважати нові. Путін намагається розжити ненависть російських українців, у нього це очисті виходить. Але в Москві є багато людей, які розуміють, що це позиция просто человека ненавистническая, это позиция садиста, убийцы, негодяя, мы с этим совершенно не согласны, поэтому мы выходим. Партнер показу торговельная марка ММСИС. І далі про настрої російського суспільства та перспективи припинення війни будемо спілкуватися із відомим російським журналістом Павлом Шереметом. Пане Павло, я вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку. Отже, чи ви погоджуєтеся із тим, що ви почули від пана Німцова? Звісно, абсолютно е, ситуація. В России очень тяжелое такое мракобесие разливается по российскому обществу. И к счастью все-таки не все люди отравлены ненавистью, не все люди отравлены этой а, безумной пропагандой. И то, что а, несколько десятков тысяч а, москвичей вышли на марш протеста против войны. Несмотря на то, что там были провокаторы, которые кидали в них яйца, помидоры, стояли сторонники ДНР, ЛНР, стояли какие-то пьяные, э, тетушки, тем не менее э, люди не боялись этих угроз, не боялись давления и прошли по центру Москвы. И вообще не, вчера не только в Москве э, протестовали против войны с Украиной, но протестовали в Санкт-Петербурге, был очень большой э, митинг, и там э, были аресты. Там было складнее с тем, чтобы да. его Да, Потому двигатель. что там не разрешили власти проводить этот митинг, но люди все равно вышли. А, в Томске, в Красноярске, и даже на Сахалине вышла одна женщина, а, дочка моряка, жена офицера, мать двоих а, сыновей, она вышла в, а, с украинским таким флагом, на котором были написаны известные нам уже всем буквы, там ПНХ, ППП. Там, в певней комбинации. <laughs> да, и она даже была одета в синее платье с желтым таким шарфом, то есть все в цветах украинского флага. И это внушает надежду, что война, которую очумевшие российские империалисты пытаются развязать против Украины, она не будет дальше развиваться, а наконец-то одумаются, там российские правители остановятся. Те, що ви говорите зараз, приємно чути, принаймні через те, що відчувається певна єдність. Моє питання буде наступне. Ну трохи знаєте, навіть трохи смішне, можливо, ви сказали про кольори українського прапору. Говорять про те, що в Росії зараз побоюються комбінації цих кольорів. Це правда в тій формі, в якій знають про це українці ну, в якийсь момент, момент. Э, Григорій Мустанг, Мустанґета руфер знаменитий перекрасив звізду на э, московській висотці, то почалася э, теж панічні історія. якісь настрої з приводу двох нещасних кольорів, звичайних ну, После того инцидента несколько дней было безумие, потому что везде все реагировали болезненно на вот эту комбинацию желтого и синего. Но теперь, слава богу, хотя бы на это уже не реагируют так болезненно. И вчера на Марш мира в Москве огромное количество было украинских флагов. То есть сын, принаймні все нормально. Ну, да, удалось э, убедить, что ну, от, э, совсем уже э, нездоровые люди только реагируют на цветовые комбинации. А надо же все-таки как-то держать себя в руках. От, э, российский политолог Лилия Шевцова считает, что для Путина война в Донбассе потрібна для вырешения внутренних определенных вопросов. Э, Зокрема, в Росії і Майдан це ну начебто якраз червоне полотно, знаєте, яке дуже лякає, і не хотілося б щось подібне побачити у Росії. Україна як вона називається лабораторія, де якраз і випробовуються ці а, способи впливу. Чи ви погоджуєтесь із такою думкою, що Росія хоче усіма способами при, приборкати майдан як явище, яке Нет, може вже, статися, Це вже не лабораторія, і це не полігон для тработки античоловічних каких-то. технологий или политических технологий это уже настоящая война когда-то полигоном называли Беларусь и говорили что все что происходит в Беларуси это потом будут использованы в России но я думаю что война против Украины и приказ который дал Путин для атаки на Украину это вот результат трагического стечения обстоятельств и в том числе психологического надлома российского президента и э, я очень пессимистически смотрю на будущее, потому что в принципе в результате этой войны рейтинг Путина достиг потолка и никогда за всю историю управления таким высоким не был. Дальше идти некуда, дальше начнется только отрезвление. Угу. И когда люди по утру наконец-то проснутся и очнутся и увидят, что в России в принципе ничего не меняется, есть Крым, нету Крыма, есть Новороссия, нет Новороссии, что жизнь как была такой безнадежной, так и остается. Как нет справедливости, так и не, как не было, так и нет этой справедливости. И они начнут предъявлять претензии Путину. И для того, чтобы вот сохранять это наркотические состояния кайфа и любви, народа к своему правителю, Путин вынужден будет все время накручивать ситуацию. Да. А куда уже двигаться, потому что уже там десятки, сотни погибших российских солдат есть. И, ну что, мировая ну, война. Ну пережили, пережили 2008 рик. Здається, ж, пробачили я ну, имею ну, да, с Грузией. Да, войну с Грузией. Но там была такая семидневная война с крошечной Грузией, а здесь уже шесть а, месяцев а, масштабных боевых действий. Но вот только что еще российская авиация не участвует и а, крылатые ракеты. И а в, а, в общем-то такие серьезные цели а, Не достигнуты Меня пугает вот эти вот эти массированные полеты российской стратегической авиации вокруг Аляски, а, там в Швецию. они Попытались залететь в Финляндию еще куда-то. То есть, Путин дразнит э, западный мир, пугает его, и это очень опасная игра, потому что можно заиграться и уже не остановиться, как раз Те, як це виглядає зі сторони, виглядає так, начебто, пан Путін у всьому світу, як ви влучно зазначили, демонструє свою силу, а, ну просто такі небезпеку від власних дій. Зі свого боку, пан Порошенко намагається у всьому світу навпаки пояснити, що Путін якраз і є небезпечним і, ну, і справді, ну, як мінімум, це загроза для миру. Їм непогано обом вдається переконувати усіх в цих фактах. А чи буде мир в результаті? Нападу на складнейшее пытание, я, я бачу. Да. Можно, конечно, ответить как-то популистски. Красиво. Да, красиво, но я же не иду в Верховную Раду, поэтому могу отвечать честно. Не будет э, легкого мира, хотя любая война заканчивается миром и заканчивается переговорами. Я думаю, что то, что сделал Путин, это авантюра, которая приведет к серьезному, э, к серьезным последствиям в России, а может быть, даже и для краха империи. Я это для себя называю последним рывком империи. И, к сожалению, просто этот рывок может еще стоить много и много. Крови. Но я надеюсь, что в Украине все будет нормально, потому что а, внешний враг, он мобилизует. И здесь я думаю, что тот же Порошенко понимает, что цена его ошибки, цена его предательства, цена его отступления от обязательств, которые он давал, цена отступления, например, от реформ, как после Оранжевой революции, будет сейчас да. но ну, для него просто смертельно или многократно. И поэтому это будет заставлять украинскую элиту менять здесь жизнь, делать ее лучше, делать Украину сильнее. Потому что сейчас в переговорах между там, Европой, Америкой, Россией и Украиной, Украина такой слабый Наверное, игрок. сильнейший игрок. Да, была. слабый игрок. Его вообще, Украина вообще не рассматривает практически как субъект, а только как объект. И там Брюссель ведет торг с Москвой. Вот нужно переломить эту ситуацию, потому что Украина, не Грузия, здесь все-таки больше 40 миллионов населения, огромная территория, но она экономически настолько слаба, что сейчас на нее никто не обращает внимания. А вот переломив цю ситуацію, Україна може бути вже повноправним і грако ну, це якраз схоже на те, що великі гравці грають, начебто на шаховій дошці, ця ж дошка є україною, де всі е, грають у свої якісь ігри. Ви в своїй статті якраз написали щодо перспективи вирішення кризи в Україні. Чи нашому президенту варто покладатися на міжнародну допомогу? Ви сказали, що Україна, начебто, навіть і не суб'єкт цих перемовин, а лишень об'єкт. То чи варто покладатися тоді на міжнародну спільноту? Є дві причини пока. которым российские войска остановились в 20 километрах от Мариуполя и не пошли дальше. Две причины. Первое – это мужество украинских солдат, в том числе мужество батальона азов который два дня сдерживал наступление пока армия не подтянула силы к мариуполю и второе это безусловно международное давление на путина это санкции это позиция а воно на вашу позицию на вашу думку реально вплывает все ж таки луна и тезы еще не россия справится и сама за своими товарами за своею морежу интернет властную ну скажем там за свою платежную систему як уважать на справде конечно отсутствие по пармезан в московских магазинах не остановит агрессию, но серьезные экономические санкции влияет на Россию, потому что Россия зависит от международных финансовых рынков, Россия зависит от технологий, даже там, танки и самолеты российской армии уже наполовину сделаны при помощи западных технологий. Там, в танках французские прицелы, в самолетах там, итальянская вся авионика и так далее и тому подобное. Поэтому вот совокупность этих всех мер не останавливает Путина, но если Запад не увидит или не увидел бы, что Украина сражается, что Украина сама себя старается защитить, то никто бы эту помощь не оказывал. Никакой американский солдат из Алабамы не будет погибать под Мариуполем или под Луганском. Но и полгода назад американцы, почему не оказывали, особенно европейцы, активной помощи, они не верили, что Украина будет сопротивляться после Крыма. Но теперь, когда они видят, что люди сражаются, люди погибают, но все равно приходят новые на место этих погибших героев, готовые защищать независимость и территориальную целостность Украины, это заставляет и Европу, и Америку более активно помогать. І більш активно противодействують російській противодействують Як влучно сказали. Не можна допомогти тому, хто нічого не робить. Україна робить багато. Дякую вам. Ми продовжуємо нашу розмову вже за кілька хвилин. Ну а поки що до вашої уваги країна онлайн доброго ранку, Україна. Це країна онлайн. На вулиці почат... Чи вистачить нам харчів, які будуть ціни на продукти, і чи буде у нас хліб на столі і до хліба? Отож, наскільки природа була прихильною до українських аграріїв, ми з'ясуємо у завідувача кафедри садівництва національного університету біоресурсів та природокористування Бориса Миколаївича Мазора. Пане Борисе, добрий ранок. Отож, прихильна погода була в цьому році чи не дуже? Як оцінити? Ну оцінювати тут потрібно залежно від регіонів. Тобто схід, захід, південь, північ, і ну, якщо в цілому говорити, то є інтересні моменти, тому що як ми знаємо, що в Україні у більшості регіонів весна видалася із заморозками. Ну, знаємо, ми що особливо це взяти. Таку половину, якщо о, із заходу на схід і верхню половину, тобто північну частину України самої, то е, ми сьогодні не маємо рожаю, е, практично абрикоси, кісточкою, як говорити культуру, абрикоси, персика, там деякі міри в окремих регіонах і черешня і е, вишня. То есть это на кистушковой культуре очень сильно вплинули эти снижения температуры. Ну, если говорить про ягодную культури из Суницы, то, конечно, что первые... Кітхіти, відповідно, що які мали бути плодами, вони підмерзли і десь це вплинуло звичайно, що на вражання цієї культури. Пане Борисе, ну основною культурою, яку українці там намагаються зберегти десь на зиму є яблука. Яка ситуація з яблуками з яблуками? Якщо говорити тут фактор цей не вплинув, зниження температури чи заморозки, то десь в певній мірі вплинули інші погодні фактори, ви знаєте, що перша половина вегетації спостерігалася дуже. Ну, Великою кількість душів. Волога вона якому, тобто враження хворобами. В той період відбувалося по всій Україні, тому що дощі були по всій практично Україні. Тобто Перше питання боротьба із хворобами. Перше, тобто, це борошна староса і парша. І як сьогодні свідчить вже статистика, тобто Таки Це вплив на досить таке сусідний. Це мало вплив на, на вплив на вплив і у Вінницькій області, у Хмельницькій області, а Вінницька і Хмельницька область є сьогодні вони, ну, зона скажімо така, для цієї культури, тобто для яблуні основна, вони найбільше вони, мабуть, ці дві області, практично половину, е, вирощують плодів яблук на Україні. О, зважаючи на ці загальні обсяги збору врожаю, як ви гадаєте, буде ціна підніматися, підвищувати, чи приблизно десь залишиться на рівні минулих років? Я думаю, що ціна не буде підніматися, особо, тому що ну тут треба зважати ще ж на курс валюти. Порівняно, що у нас за останні там півроку того відбулося, і прирівнювати, якщо прирівнювати до валюти, то я думаю, що ціна не підніметься і десь я думаю, що навіть повинна знизитися. Ну і як фахівця, хочеться вас запитати кілька рекомендацій для українців, які все ж таки не думаються зберігати яблука, які кращі сорти в цьому році взяти, що вони долежать до можна сказати до весни. Ну, Я б рахував, ну в першу чергу звичайно, це зимові сорти. Основні, це звичайно, що яблука це Лігол, Чемпіон, Горець, Голден ну, мабуть, один із найпоширеніших сортів в Україні, Він має такі жовте забарвлення, зелено жовте там. От, ну, Такі сорти вони найбільше будуть на ринку сьогодні. Ну що ж, пане Борису, дякую вам за розповідь і нагадаю про вплив погоди на український врожай. Ми спілкувалися із завідувачем кафедри садівництва Національного інституту університету біоресурсів та природокористування Брисом Миколаївичем Мазуром. Це була країна онлайн. Країна така, яка вона є, і до наступних включень. Партнер показу торговельна марка «ММСІС». А ми повертаємося до розмови з відомим російським журналістом Павлом Шереметом. Е, і знову доброго ранку. Давайте продовжимо е, ту розмову, яку ми вже почали. Ви сказали трохи про те, що були в Маріуполі, які ви настрої там побачили, що відбувається, кого підтримують, і просто чому живуть зараз? Ситуація в Маріуполі не простає, але слава богу, немає паніки, і взагалі місто жив звичайною життю. Я даже как бы почувствовал, что все-таки все для фронта, все для победы. На, на Азов-Стали делают ежи противотанковые, на азов Маши делают специальные укрытия от градов. Весь... Главное питание, для перемоги кого? Да, делают вот штаб постоянно каждый день заседает. Конечно, в городе там есть пророссийские настроения, есть, безусловно, люди которые ждут прихода пророссийских сил или там российской армии но я думаю что э, все таки основное количество людей э, живут надеждой на мир и мы там были например в университете встречались со студентами и очень хорошая такая была атмосфера и там, так все настроены по боевому поэтому э, я был в батальоне азов э, был там в воинских подразделениях. Но это, конечно, ужасно, когда вот все говорят на русском языке, там сидят русские люди, и они обсуждают, как защищаться от агрессии со стороны России. Это, конечно, кошмар. Представить это год назад вообще и было невозможно. И это главная вина Путина. Главное, за что будут судить еще поколения вперед, это за то, что он возбудил не Ненависть и между украинцами и русскими, и внутри русского мира он возбудил ненависть. И это абсолютно было бессмысленно, беспощадно, э, только в результате каких-то его представлений там, э, о том, какая должна быть власть, его амбиций, э, жажды власти, каких-то внутренних проблем, которые его разрывали. А это не знато оптимистично говорить, что это какой-то раптовый чинник самой одной людины. Ну, что-то захотелось, и захотелось собрать империю. Прихильники другой стороны, скажем так, конспирологии, они стверджують, что все же таки все это готовилось набагато дольше, и это был план, а не забаганка, скажем так. Я не очень поддерживаю конспирологические эти версии. Конечно, существовал план там, раскола Украины, разрыва ее по Днепру. Конечно, существовал план, как втянуть Украину в таможенный союз. Потому что без Украины этот таможенный союз неполноценный. Но мы, э, там, люди, нормальные, здравые, мы считали, что все эти планы это больная фантазия. И они никогда не реализуются потому что здравый смысл он сильнее всех каких-то там политических э, теорий. И в принципе, э, там Путин действует ситуативно. Ну, в Крыму получилось быстро, потому что там были войска, и потому что украинцы были там в шоке после Майдана, устали, эмоционально устали, и просто не хватило сил там, защищать этот Крым. А уже на Востоке ситуация совсем другая. Поэтому ну, все намного сложнее, чем нам кажется. Многие считают, что это американцы э, этом виноваты. Да. И, в, и в Москве тебе бесконечно объясняют, что это американцы толкают Путина на войну. И когда ты им рассказываешь, что здесь ну, во время Майдана американцы и европейцы уговаривали людей разойтись и не стоять на Майдане, пойти на переговоры, то в Москве никто в это не верит. Ну, я если снова говорить про Великий Свет и такую открытую политику, а, возможно. Прислухатися до деяких експертів, які говорять, ну краще віддати той Донбас. Ну навіщо він, начебто, Україні. Якщо прослідкувати такі історичні паралелі. Менерг... Ну, давайте згадаємо, Менергейма і Сталіна, якраз Фінляндія. Можливо, краще віддавати вже і жити спокійно тим, що є, бо історія має такі приклади, коли саме це ставало більш вигідним процесом. Ну, це очень серйозний розговор. Тим більше, що, давайте перевіряємо да. Фінляндію і Карелію. Да, це очень серйозний розговор, і к нему не можна підходити, як здесь вот ми на кухні з вами сидіємо. Кофе. И просто дала вид, поверь, и, поверь, да, на носи житейное да, питание. Да, ну вы знаете, но ну, отдайте мне вот э, ваше красивое э, ожерелье, и тогда я не буду забирать у вас кошелек. Да? Ну или хорошо, отдайте мне сумочку, но тогда я оставлю вам жизнь. Или там, давайте мы вашу квартиру разделим на несколько частей. Вот э, на таком уровне вести дискуссию нельзя. И когда мы говорим о том, что там Донбасс, может быть, надо отделить, может быть, сделать какой-то особый порядок, то тоже нужно очень и очень осторожно и серьезно к этому вопросу подходить. Конечно, любая война заканчивается миром. И когда говорят, а почему мы в мае не сели э, за стол переговоров с сепаратистами? Почему вы в мае не предложили им то, что сейчас э, Верховная Рада предлагает, проголосовав за этот закон об особом порядке? Ну, Ужас -то заключается в том, что вот в мае, в апреле. Никто вообще на Донбассе из этих сепаратистов, боевиков, бандитов, сумасшедших не хотел разговаривать ни с кем. Сколько было попыток из Киева вести диалог с Донецком туда, бесконечно летали все. От Юлии Тимошенко, Луценко и даже Порошенко туда летал, а в Крым он первый раз полетел. Помните, чуть его там и не убили в этом Крыму. Вот тогда никто не хотел разговаривать. И вопрос заключается в том, вот что предлагает Киев, это одно. А что хочет Донбасс и что хочет Россия, это другое. Может быть, даже бы Донбасс и согласился сейчас на на, на какой-то мир, на сохранение себя в составе э, Украины, а хочет ли этого Москва, а хотят ли этого вот эти безумные э, русские православные хругвеносцы и империалисты. Поэтому нужно все внимательно там, просчитывать, обсуждать с экономической точки зрения, с политической точки зрения, это... с культурной точки зрения. Нельзя вот так вот с кондачка разбрасываться территориями. землею, власною землею да. в принципі а забезпечити себе ця територія не зможе. Якщо ми піднімемося просто над історією, ну 200 років, ну не будемо 50. Чи е, тоді не легше поглянути на це і сказати, що це б спрацювало сьогодні? Звісно, розрахунок. А через 50 років ну Ми не знаємо, що буде через 50 років. може бути Росії в тих границях не буде, або України України щезнять в цих границях. так далеко а, заглядывать не надо, но нужно смотреть а, там, на тенденции. Вот мы, когда говорим о войне как столкновении цивилизаций, нужно понимать, что есть две большие системы. Есть европейская и вместе с Америкой, такая назовем ее англосаксонской цивилизационной системы. И есть азиатская цивилизационная система, там, Китай и Юго-Восточная Азия. И вот между этими двумя системами нужно выбирать и России, и Украины. Украина выбрала этот э, путь ориентации на Европу. Россия зависла между двумя системами. И это очень плохо, потому что когда-нибудь горячий исламский юг начнет движение на север, и повторится ситуация с монголо-татарским игом, когда Россия останется один на один с новыми вызовами, потому что она до этого уже разругалась там с Европой, и испортила отношения, и не сможет сама себя защитить. Вот в этом основная когда это проблема. Россия, и давайте про настрой которые территория величезна, в как-то Как это происходит? Какая динамика там? Пока ситуация плохая, потому что э, государственная пропаганда свела людей с ума и мы в первой части с вами говорили, что рейтинг Путина достиг точки там, После критической. После да? мало можно взрослеть. Да, поводи. и как удерживать этот рейтинг, непонятно. Ему нужно будет накручивать этот маховик. Ну, например, не через войну с Украиной, а тогда через войну... Ну, от корня всесвятого уже все. Да, со с врагами, то есть э, Накачка людей да, Разогрев этот будет продолжаться Чем он обернется ну, Подумать, честно говоря, страшно Уже есть такие прогнозы Что через год, через два, через три В России начнутся Серьезные проблемы и... Но Мне кажется, что украинцам нужно думать Не столько про Россию и Россиян, а нужно думать Про обустройство жизни здесь Потому что если ничего не менять Внутри страны то тут тоже счастья не будет. И к тому моменту, когда там, Россия развалится под гнетом собственных внутренних проблем, комплексов и кровожадных каких-то действий, то Украина может вообще в принципе исчезнуть с карты Европы в тех границах, которые мы сейчас ее видим. Поэтому если Украина будет сильна, если Украина будет едина, если Украина будет меняться, модернизироваться, развиваться, двигаться в сторону там, Европы неформально, а по сути, то тогда э, самый бесноватый режим в России будет для украинцев не так страшно, как сейчас. Про те, что страшно и чи не страшно. Про Держдуму, там, где начался сбор подписей за изменение Конституции, там а, будут снимать заборону на а, то, чтобы державная идеология а, мала приоритет над международным правом. Это возможно сейчас? В России сейчас возможно Здесь все. Можно да, в России возможно все. Mm -hmm. Я думаю, что э, нашей фантазии может не хватить, чтобы представить себе те ужасы, которые э, ожидают россиян в ближайшие годы. Точно так же, как когда-то немцам не хватало фантазии представить, что там э, фашисты настроит вас венцы. Пане Павле, хочется побажать мирного неба, это побажание зараз напрочь актуально. Дякую, что завитали за, за до нас в студию.